небылица. Жевалка-бывалка, на босу ногу топор надевалка, топорышем подпоясывался, пошел с камня лыка драть. Вырубил палку липову, да вырубил палку лыкову, да вырубил палку, с чего лык-то дерут. Из-за леса, из-за гор выезжал дядя Егор, он на сивой на телеге, на скрипучей лошади, он на сивой на телеге, на скрипучей лошади. Вот он шел-шел, да озеро нашел. На озере-то плавают утки. Ах, нет, озеро на трех утках плавает. Во как! Он овсом колеса мазал, лошадь дегтем напоил, топором он подпоясан, кулаком дрова рубил, топором он подпоясан, кулаком дрова рубил. Вот он первой палкой бросил, не добросил. Второй-то палкой бросил, перебросил. Третьей палкой бросил, попал, да мимо. Озеро-то схлопало, да улетело. Утки те остались. Вот он утку-то собрал, да, в деревню пошел. На заборе сидит утка, песню звонкою поет, а Егорова старуха сено свежее жует, а Егорова старуха сено свежее жует. Пришел в деревню, а там квашня женщину месит. Он и говорит: спори на квашне, тебе женщину-то месить. Квашня осердилась, да схватила печь, да с печью тузаим. Ой, он побежал, да через поводок от, через газник от, через поводок от, порог порвал. А у него была жена, плошка, да полшошка, и изломался. Так он ее лыком шил, да еще 33 года с ней жил, а более не знаю. Из-за леса, из-за гора выезжал дядя Егор, он на сивой на телеге, на скрипучей лошади, он на сивой на телеге, на скрипучей лошади. Вот как!